Рассказ «Стук в окно». Автор Постников Юрий. Жанр ужасы. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые рассказы. Ставьте палец вверх и пишите комментарий, чтобы больше людей услышало рассказы. Вот уже полгода, как я переехал на дачу, чтобы остаться тут жить на постоянной основе. Признаюсь, что отказаться от той жизни, которой жил на протяжении последних 30 с небольшим лет, очень трудно. Можно подумать, что почти невозможно. Но такова уж человеческая природа, он ко всему привыкает, нужно только время. При этом очень часто бывает, отвыкнуть от чего-то намного сложнее. И именно в переломный момент перестроения привычки особенно ощущается эта борьба между старой и новой жизнью. Тот, кто хоть раз в жизни бросал курить с легкостью, может меня понять. Практически то же самое происходит сейчас и со мной. Умом я понимаю, что просто необходимо забыть ту старую жизнь, которая принесла мне лишь разочарование после смерти супруги, и начать новую жизнь с чистого листа. Но тело, оно словно требуя наркотиков, говорит мне о том, чтобы я вернулся обратно. Вернулся в то место, ставшее для меня мрачным, безрадостным и таким унылым. Главное, это время. Просто пережить во что бы то ни стало. Там все мне напоминало о ней. Квартира, двор, магазины, общие знакомые и даже общественный транспорт. Я пытался привыкнуть жить без нее в том месте, но так и не смог. Каждую ночь я вспоминал тот злополучный вечер, когда наша годовщина свадьбы обернулась трагедией. Вспышка фар, визг тормозов, она неподвижно лежит на асфальте в луже собственной крови. Вой сирен скорой помощи, прямая линия на мониторе холстера, морг, похороны. От этого я просто перестал спать. Я просто начал сходить с ума. Когда же мои страдания достигли своего апогея, я решил бросить все и просто уехать, забыв о прошлой жизни. Возможно, кто-то скажет, что я слабак, кто-то скажет о том, что я безумец, а от иных прозвучит, что мне нужно было просто свыкнуться с ее жизнью и жить дальше. Что же, возможно, они все правы, но пусть для начала переживут этот несчастный момент и попробуют сделать так, как советуют сами. Да и это моя жизнь, которой теперь я распоряжаюсь сам. Я выбрал свой путь, по нему я и пойду. Работа по дому, которой всегда бывает в достатке, отвлекает меня от назойливых и томящих мыслей. Не знаю почему, но я приютил бездомного кота, который также отвлекает меня, давая понимание, что надо просто думать о живых. Иногда лишь, в особенности по вечерам, я все так же думаю о ней, но теперь боли все меньше с каждым днем. Но я все так же накрываю стол на двоих, и это печально осознавать. Хоть эти полгода и приглушило мои страдания, но все же это была боль, от которой трудно избавиться. И по ночам я все так же думаю о ней, но теперь хотя бы сплю. Одна из таких ночей останется в моей памяти на очень долгий срок. Загадывать я не хочу, но мне кажется, что это на всю мою жизнь. Был конец мая. Время, когда природа во всю мощь расцветает, играя различными красками растений и запахами разнообразных цветов. А на небе не было ни единого облачка, и вовсю светило солнце. Я с самого детства в весенний и летний период любил смотреть на звезды поздними вечерами, погружаясь в разнообразные размышления о свойствах Вселенной, о том, как она появилась и куда идет, о том, каким невообразимым образом звезды построились в созвездия, и главное о том, есть ли жизнь на других планетах. К несчастью, я никогда не найду ответа на эти вопросы. Но так приятно помечтать иногда, забывшись о суматохе дней. Просто приятно, как ребенку получить конфетку. Так я сидел примерно до часу ночи, пока ночная прохлада не загнала меня в дом, хоть спать я не хотел еще. Мысли о возвышенном до сих пор бушевали в моей голове, пытаясь додумать некую величественную мысль, которая была бы тем открытием о космосе, что так давно ждало человечество. И казалось, вот-вот оно придет ко мне, но почему-то срывалось на самом нужном моменте. Раз за разом я пытался уловить этот ответ, но у меня никак не получалось. И тут внезапно я услышал какой-то однократный стук в окно. Испуг, который впоследствии сменился облегчением. Это был всего лишь кот, которого я случайно оставил на улице. Он и разбил мои последние надежды на размышления и попытки дотянуться до ответа. Лениво я встал с кровати и побрел к входной двери. После того, как впущу кота, я собирался лечь спать. Как же наивен я был тогда. Хотя, любой на моем месте подумал бы так же. Тем не менее начало происходить нечто, что никак не вписывается в общепринятые рамки человеческого мышления. Я вновь лег в кровать, и тут какой-то стук в окно и шорох у дома.
Первое подозрение у меня вновь упало на кота. Но он, по своему обычаю, лежал у меня в ногах клубочком не шевелясь. Какой-то ночной зверь пришел ко мне во двор на запах еды. Вполне возможно. Но при этом есть одно но. Вряд ли в лесу преподают этикет, и все звери, прежде чем войти в дом, стучат в двери и окна. Поневоле страх начал во мне возрастать, хотя я четко понимал, что дверь закрыта на засов, и ни один зверь не войдет в дом. А если это не зверь, если этот человек просит о ночлеге, тогда почему он со мной не заговорит? Вор просто проверяет, есть ли кто дома. Возможно и так, но ведь это ясно, что в доме кто-то есть, ведь совсем недавно я сидел на улице при включенных уличных фонарях. Догадки, теории, гипотезы. Столько вопросов было у меня, ответов на которые я не знал. Была даже мысль, что мне просто показалось. Но вновь стук в окно дал понять, что это нечто все еще стояло у окна. Понимание того, что я могу получить ответы на свои вопросы, просто открыв глаза, пугало меня. Я боялся того, что увижу нечто страшнее того, что рисует моя битая горем фантазия. Почему-то сейчас мне вспомнился сон из далекого детства. Мне приснилось, что я из окна своей квартиры увидел одного волка, размером больше, чем пятиэтажный дом. Во сне я четко понимал, что он хочет съесть меня. Но стоило ему сделать шаг, как он поскользнулся на льду и с огромным грохотом упал, отчего я проснулся. Конечно, я понимал, что это не огромный волк ко мне пришел. Также я осознавал, что я сейчас вовсе не сплю. И этот стук настолько же реален, как и я сам. И вновь стук в окно повторился. Невероятным усилием я заставил себя убедить свой мозг, что это вовсе не какое-то непонятное существо, а что-то безжизненное, наподобие ветки дерева, которое росло у дома. Просто порыв ветра заставляет его причудливо стучать, одновременно пугая меня. В эту версию мне хотелось верить больше всего. В ней не было ничего страшного. Эти стуки разбудили и кошку, которая всем своим поведением дала мне понять, что это вовсе не какие-то ветки. Шипение и злобное мяуканье дали мне понимание того, что она видит нечто такое, что нам обоим угрожает. Я чувствовал, как она напряжена и вот-вот убежит, спрятавшись от неизвестного существа. Но что это было? Приложив огромные усилия, я открыл глаза и увидел то, что, по словам ученых, существовать никак не должно. Это была она. Точнее оно. Я не знаю, какое местоимение подобрать тому, что стояло за окном. Это был призрак моей покойной жены. Она нашла меня. Не знаю как, но нашла. В эту минуту из меня полился градом холодный, липкий пот. Сердце будто бы вовсе остановилось. Готов поспорить, что мое лицо было в такое же бледное, как и то, что напугало меня, а именно призрак моей жены. Нет, это не было страхом. Это был леденящий душу ужас, который запросто может убить все живое, что испытает его. А я был на грани потери сознания. Вновь стук в окно, отозвавшийся в моем сердце таким же стуком. Все мое тело в одно мгновение было обездвижено тревогой, которая заставляла кровь стыть в жилах. При этом я осознавал, что смерть от руки человека не так страшна, как увидеть то, что было по ту сторону моего окна. Что хотела она от меня? Зачем она пришла ко мне среди ночи? Почему она не приняла покой, после собственной физической смерти? Как такое вообще возможно? Почему она не входит в дом сквозь стены, так как это показывается в фильмах ужасов? Увы, но ответы на одни вопросы дали мне еще более непонятные вопросы, нежели какие-то ответы. Время для меня вовсе остановилось. Вокруг меня воцарилась почти полная тишина, нарушаемая лишь шипением кошки. Я перестал чувствовать и осознавать самого себя. Вот-вот мое сердце перестанет биться, и я чувствовал это. Смерть моя была близка как никогда. Я просто знал это. Вскоре я стану таким же, как она. Бесформенным, антропоморфным призраком, что является людям, пугая их до самой смерти. А ведь так хочется пожить. Я слишком мало сделал в этой жизни. Но, видимо, такова судьба моя, быть убитым тем, кого любил при жизни. Она же не шевелилась, стоя у окна, наблюдая за мной своими черными, пустыми глазницами. Мне было страшно это бездействие с ее стороны. Уж лучше бы убила сразу, чем мучить так. Тогда мы были бы равны друг другу, и снова вместе, как при ее жизни. Но она стояла без движений. Прекратились даже стуки. Хуже смерти, только ожидание смерти, не помню, кто сказал это. Но он как никогда оказался прав. Когда мой внутренний ужас достиг своего неминуемого апогея, я начал выть, кричать, реветь как маленький ребенок. Оцепенение улетучилось, и я начал ворочаться в истерике, как червяк, которого поджаривают на раскаленной сковородке.
Я пытался выкрикивать членораздельные слова, но мой язык не слушался меня. Слезы текли самопроизвольно, будто бы скорбя по смерти моего рассудка. Четкое понимание того, что я спятил, дало мне осознание, что теперь не стоит строить счастливые планы на собственное благополучное будущее. Как же легко свести с ума человека, показав ему то, что он не может объяснить. А она все стояла у окна. На мгновение мне показалось, что она смеется и улыбается, радуясь тому, что я схожу с ума, страдаю и бьюсь в истерике ужаса. Но мне всего лишь показалось. Она стояла неподвижно, не выражая никаких эмоций на своем призрачном лице. Неожиданно мне стало жалко кошку. Она стала свидетелем того, что не должна была, получив невероятный стресс. Вскоре кошка спряталась под кровать, и я ее не наблюдал более на протяжении всего остатка ночи. Мое же безумие продолжалось дальше. Вскоре истошные крики сменились безумным хохотом сумасшедшего. Мои истеричные, самопроизвольные движения повторялись. К рассвету оказался абсолютно без сил, упав на пол, издавая стоны почти умершего человека. Когда кошка подошла ко мне, начав облизывать мою щеку, я понял, что ночной кошмар закончился. Моя мертвая жена ушла, оставив меня в мире живых. Я долго не мог прийти в себя, и лишь к полудню встал я с пола. Как будто на автомате, или вовсе под гипнозом, я делал какие-то дела по дому, не понимая смысла своих действий. А в голове моей крутились вполне естественные вопросы: что это было ночью? Реальность или галлюцинация? Вернется ли она этой ночью? Сколько я выдержу таких ночей? Спятил ли я или остался в здравом рассудке? Куда я могу спрятаться от этого? Неожиданно средь белого дня, я вновь услышал стук в окно, ощутив все тот же приступ ужаса и страха, что был ночью. На мое облегчение это была лишь ветка дерева, стучавшая в окно. Но я не знал того, управляется ли ветка эта ветром, или же моей покойной женой. Смогу ли я привыкнуть к такой жизни, или нет, я не знаю. Нужно только время.